Привет, милая. Я помню этот день, как ты ждала меня перед нашим универом в черном пальто. Именно в этот момент наша любовь и началась. Ты, милая, добрая и спокойная. А я грубый, наглый и упрямый. Кто бы мог подумать, что мы полюбим друг друга так сильно? Мы нашли друг друга то, что не хватало каждому из нас. Я также помню каждую нашу встречу, наши свидания, наши ссоры, наше примирение, твой любящий взгляд и твои нежные объятия. С первой встречи к тебе безумно тянуло. Я проводил рукой по твоим волосам и держал тебя за руку. Я был так глуп, что не понимал, что уже тогда начал влюбляться в тебя. Я обожаю наши встречи в месте, котором никто не знает, место, которое будто принадлежит только тебе и мне. Я знаю, я очень капризный, но ты всегда рядом со мной, поддерживаешь меня и понимаешь. Когда рядом со мной ты, я забываю обо всем. Я очень ревнивый, поэтому я ненавижу, если кто-то просто дышит рядом с тобой. В будущем я хочу быть только с тобой, держать тебя за руку и идти рядом. Обнимать крепко и не отпускать. Уже сейчас я думаю о том, как ты и я вместе встречаем нашу старость. Я часто представляю наших с тобой детей, внуков и правнуков. Как я, уже постаревший Махсат, приглашаю в ресторан праздновать годовщину тебя всю ту же прекрасную, красивую Жанью. Милая Жанья, сегодня 21 ноября, наша годовщина, и ты ждешь меня в кинопарке, и все наши друзья. Посмотри назад. Жанья, я очень сильно люблю тебя. Жди меня, я иду к тебе.